Всем здорово! Всем привет! Ничего удивительного здесь не будет. Короче, мы идем в Садовую арену. Вот так. Смысла в этом ролике, как всегда, не будет и никогда не было. Да, мы идем в пятерочку. Кстати, кто-нибудь из вас умеет кататься на коньках? Нет. Все, хватит. Кому ты помочь? Ну, короче, такие вот дела. Тут такие пески. А у вас какие? Кайблак. Блядь, нахуй, сука, блядь, домой хочу.